Всем привет! Это канал Hit Auto. Сегодня у меня в работе Chevrolet Aveo 2012 года выпуска. Буду устанавливать сигнализацию Starline A39. Это одно и то же, что и 93-й Starline. Начинаем установку. Так, сигнализация у нас, значит, вот она. Вот так вот выглядит. А39. Вот. Для автосалонов Nissan была выпущена. Не переживайте, это одно и то же, что 93-й Starline. Если вам где-то предлагают в магазинах 39-ю серию, знайте, что это сигнализация оригинальная, старлайновская, не контрафакт какой-то. Просто 39 поменяли местами 93 и решили отгружать под цифрой 39 для автосалонов. Есть 39 для вазовских автомобилей, там Chevrolet Niva нарисована, для Volkswagen, для Kia, вот разные есть. Вот такая вот досталась нам для Chevrolet. Работаем дальше. Так, перед установкой, значит, немного разобрать надо. Я разобрал здесь, так как снимал старую сигнализацию и не заснял. Значит, боковинку убираем. Здесь вот панелька. Вот. Вот это вот здесь стоит, понятно, да? Вот она на клипсах и снизу закручивается вот здесь и здесь. Значит, здесь закручивается и здесь. Значит, ее откручиваем, отстегиваем, убираем разъем ОБД с него. И здесь вот тоже разъемчик один должен быть. Где он? Вот он, разъемчик от выключателя фар. Дальше снимаю подрулевой кожух. Ну и в принципе место у нас готово. Убираем стойку лобового стекла для того, чтобы протянуть приемопередатчик и поставить светодиод. Дальше подготавливаем сигнализацию к установке. Ну вот, как-то так выглядит содержимое нашей коробочки. Вот, как мы видим, что здесь все так же, как и на 93-м. Вот этот разъем нам не нужен. Вот в этом разъеме, значит, нам нужен один провод, концевик капота. Здесь нам нужен только колокол, остальные провода нам не нужны. Этот жгут полностью идет. Светодиод также замотаем, датчик температуры установим. С этого разъема, значит, у нас практически все используется, кроме вот этих вот крайних проводов, которые альтернативное управление называется, предпоследний, зеленый и синий. Силовой разъем, значит, нам нужен чисто два провода здесь, ну плюс, конечно, аксессуары и зажигание один. Вот. Кнопка валет подключим. Ну и здесь также откусим зеленые провода и оставим плюс и минус. Либо есть другой вариант. Вот этот вот разъем используем и вот эти вот провода используем зеленые для того, чтобы не устанавливать вот этот вот модуль. Следовательно, если мы вот этот модуль не устанавливаем, вот, нам вполне возможно подойдет А63. Но об этом я сейчас рассказывать не буду. Будем подготавливать сигнализацию к установке. Погнали. Сейчас я подготовлю, значит, провода, откушу все, что нам не нужно, и также засниму и покажу, что да как. Ну вот, с подготовкой, значит, закончил. Модуль запуска приклеил
к сигнализации. Вот таким образом. В нем оставил, значит, 3 провода. Красный, синий, это аксессуары, и желтый замок зажигания. С этого разъема, вот с этого вот, так как мы помним, первый разъем мы не используем. Вот. Со второго разъема, значит, оставил минус и плюс. Остальные провода, вот эти вот поворотники, которые я откусил, они нам не нужны. Плюс прикрутил вот сюда вот. Дальше, как я говорил, на втором разъеме, значит, у нас минус. Третий разъем, который вот этот вот, здесь у нас один провод только остался. Это колокол. Вот он. В этом в черном разъеме также остался один провод. Оранжевый провод с серой полосой. Это концевик капота. В коншине практически все они остались. Отрубил только синий и зеленый провод. Альтернативное управление центральным замком и светом. Ну, это у нас получается для модуля запуска разъем. И в нем еще есть вот эта вот пара для температуры двигателя. Дальше провод приема-передатчика и валет. Этот провод оставил пока. Это у нас светодиод. Его поставим. Следовательно, получается, здесь мы подключаем 6 проводов. 7, 8. 8 проводов. 9, 10, 11 и масса 12 получается. Ну, где-то штук 10-15 проводов подключаем, и сигнализация должна работать. Погнали устанавливать. Ну вот, для того, чтобы вас не пугало, сделал вот такую вот разводочку. Значит, приемопередатчик и кнопка валет, сервисная кнопка, она вот здесь. Остается минус. Дальше вот она у нас коншина, линшина. И, как мы видим, 3 провода к управлению включения запуска. Дальше это под капот идет. В принципе, все. Проводов подключайте прям вот по минимуму, и все будет работать. Максимум на эту установку часа 2, ну 3 максимум идет. Так, значит, вот он блок BSM. Нижний, снизу первый разъем, вот он. Здесь плюс-минус. Беру, значит, черный провод, вот он, и подключаю к нему минус сигнализации. Так, снизу второй разъем. В синем разъеме подключаю коншину. Значит, 22 контакт, значит, вот он, коншина. Коричневый и красный провод подключаю к зеленому проводу. Вот он здесь. Так, вот если сделать. Вот он крайний. Коричневый, красный. Коричневый провод нам не нужен, я его откусил. Дальше витая пара. Белый рядом получается. Белый и синий. К синему проводу подключаю вторую коншину. К синему проводу, значит, белый провод с синей полосой. К белому проводу белый провод с красной полосой. Подключаю и изолирую. Так, в третьем разъеме зеленого цвета нахожу второй пин. Вот он, провод зелено-фиолетовый. И на разрыв подключаю линшину. В сторону разъема подключаю, значит, белый провод с зеленой полосой. В сторону жгутов, туда в автомобиль, подключаю белый провод. Изолирую. К первому разъему белому провод красной с желтой полосой подключаю красный провод силового разъема. Также зеленый разъем, 5 и 6 пин. 5 пин фиолетовый, желтый подключаю синий провод аксессуары от модуля запуска. И к 6 пину
фиолетовый, черный. Подключаю желтый провод модуля запуска. Изолирую. Все провода, все жгуты восстанавливаем. И вот так вот все изолируем. Устанавливаем на месте. Так, дальше через штатный переход протягиваем провода под капот с помощью стальной проволоки. Дальше концевик установил вот на крыло. Колокол установил вот сюда вот, в среднюю панель. И датчик температуры двигателя к патрубку. Под капотом всю работу закончили. Работаем дальше. Так, приемопередатчик установил. Все провода вдоль потолков проходят. Здесь зафиксированы к штатным проводам. И светодиод тоже подключил. Сейчас стойку будем ставить на место. Так, стоечка со светодиодом также стоит на месте. Так, прошиваю нашу систему. Заходим, значит, в CAN-телематику. Выбираю нашу сигнализацию. Дальше выбираю нашу машину. И выбираю Chevrolet Aveo. Так, здесь смотрим, что она видит и что она может выполнять. Блока вот иммобилайзера обманывать может. Это хорошо. Скачиваем свежую прошивку. Закрываю ее и открываю программатор. Что произошло? Ладно, ищем. Вот Chevrolet Aveo. Пошла загрузка.
Все, загрузилось. Дальше настраиваем. Так, значит, по умолчанию без скана. Выбираем Chevrolet Aveo. Так, и здесь вот паркинг. И галочку убираем с капота, чтобы она не видела капот по коншине, так как у нас аналоговый концевик. Это все галочки поставим. И сохраняем. Все, блок можно устанавливать на место и проверять. Так, дальше настраиваем сигнализацию и иммобилайзер. Значит, будем настраивать функцию запуска. Вот у нас кнопка валет. 5 раз нажимаем ее. Раз, два, три, 4, 5. Включаем зажигание. Не успел. Еще раз. Раз, два, три, 4, 5. Вот, 5 писков прошло. Она нам предлагает зайти в первую функцию программирования. Нажимаем третью кнопку, выбираем вот вторая функция программирования. Пропищала, еще раз нажали, чтобы войти в таблицу. Дальше первая функция замок зажигания с ключом и разрешаем запуск. Это второй. Так, дальше вторая функция 20 минут. Стоит 10. Ставим 20 минут. Еще раз третью кнопку нажимаем. И так дальше до 15 пункта. Пятнадцатый пункт — это выбор типа коробки передач. Нам надо поставить, что это автоматическая коробка передач. Четвертое. Все. Третью опять же нажимаем, удерживаем и коротко нажимаем. Выходим. Дальше еще раз нажимаем третью кнопку и будем настраивать уровень звука колокола. Нам нужен саунд. Вот. Саунд. Нажимаем третью кнопку до звукового сигнала. Коротко нажали. Вошли. И вот прибавляем звук. Вот такой вот звук нам устраивает. Третью кнопку удерживаем. Еще раз коротко. Все. Выключаем зажигание. Таблица программирования нам пока не нужна. Теперь надо запрограммировать иммобилайзер. Для этого надо 14 раз нажать на кнопку валет и включить зажигание. Раз, два, три, 4. Включили зажигание. Запускаем двигатель. 4 писка, это значит, она не прописала. Выключаем зажигание. Еще раз. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 14. Включаем зажигание. Запускаем двигатель. Еще раз. Не прописала. Читаем, что у нас написано в Starline. Так, продолжаем дальше. 14 раз нажимаем на кнопку. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 12, 14. Вставляем ключ, включаем зажигание, выключаем зажигание.
И еще раз включаем зажигание. Не получилось. Еще раз. Раз, два, три, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 14. Вставляем ключ, включаем зажигание, выключаем зажигание, ждем от 1 до 3 секунд и еще раз включаем зажигание. 4 раза пискает, что-то не хочет. Раз, два, три, 4, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 14. Включаем зажигание. Выключаем зажигание. Что такое произошло? Так. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 12, 12, 14. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 10, 11, 12, 14. Не хочет запускать и записываться. Раз, два, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14. Не хочет и все, сейчас. Ну что, все, друзья, установка завершена. Все работает хорошо. Единственное, что по бесключевому обходу иммобилайзера этот автомобиль таки не заработал. Созванивался, значит, с технической поддержкой. Они мне отзванивались, всяческие варианты предлагали. Все переделали, у нас ничего не заработало. Установили блок обвода иммобилайзера. Ну, с блоком обвода иммобилайзера ясен пень, что все работает. Демонстрирую. Запуск работает. Глушим. Открыть. Закрыть. Все хорошо. Все. На этой ноте я с вами попрощаюсь. Если видео вам было полезным, значит ставьте лайк. Если что-то не понравилось, ставьте дизлайк. Комментируйте, подписывайтесь на мой канал, подписывайтесь на мои соцсети. До скорых встреч!